Мы находимся на самом краю села Брюсик Славянского района. Вечеру 6 июня над, через Донец, перпендикулярно со стороны Дробушева, начал снижаться самолет с горящим правым мотором. Такое было впечатление, что падает в силу. Мы вскочили кто-то на машину и, и поехали вслед за ним. Ушел очень медленно, удел и практически должен был упасть в центре села. Но потом мы увидели, что он когда взял крен на правое крыло и э, свернул, и вот в 300 метрах от села упал. Люди, те, которые, жители села, и, э, те, которые эвакуировались, беженцы, кто что мог, схватили под, подручные средства. Фляжки с водой и пробежались затушить. Горело все, трава горела, горели тела погибших летчиков. И вот сейчас мы увековечиваем память погибшим защитникам, поставим крест. На следующий год к этому э, дню их гибели мы жители села, благодарные жители села и другие граждане нашей страны соберем средства, поставим здесь памятный обелиск. И хочу, чтобы родственники погибших знали, что э, будет увековечено место ебелей. Это второй обгорелое тело второго. Инструкции самолета. Самолета. Это руководство по технической эксплуатации. Это спустя 2-3 месяца мы до сих пор находим разбросанные инструкции.